прерывистый звук такой бу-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 бу. Я думал, это колесо не сбалансировано, либо кривая резина китайская. Но я вчера увидел со внутренней стороны тормозного диска левого переднего трещина. Менять буду, покажу. И вот уже снятый диск, со внутренней стороны есть вот такая трещина. И, по-моему, даже вот еще одна. Выработка здесь уже, конечно, большая, вообще плохо. Но с внешней никаких следов не было видно повреждений. Ну, при езде прямо был шоркающий звук. Прерывистый такой шу-шу-шу-шу-шу. Когда поворачивал направо, получается, на скорости, ну там больше, там 20, 40, 60 и выше, то звук пропадал. Все в интернете писали, что это левая ступица. Типа поворачиваешь направо, на ступицу нагрузка, ступица перестает шуметь. Вот ступица левая. Я ее поменял на новую, и звук шуршания не ушел. И вот сейчас снял правую. И вот она, блядь, правая ступица, которая просто спать. Ну и левая. Левая уже новая стоит. Сейчас поставим еще и правую. Во-первых, я левую очень легко снял и поменял, а вот правую задолбался выбивать отсюда. Просто она здесь прикипела намертво. Вот. И что еще хочу сказать. Соответственно, у меня получилось так, что при повороте направо шум пропадал. И шумела эта правая ступица все-таки, а не левая.